прошлом выпуске мы подобрали с улицы беременную кошку, принесли домой, сделали ей на балконе комнатку и поселили временно у себя, чтобы кошка родила в тепле, тишине и спокойствии. В этом выпуске я расскажу, как прошли роды и сколько котят родила наша мать-героиня. Обязательно свозим кошку к ветеринару, посветим на лишай и будем лечить. А еще к нам на днях приехала большая коробка, в которой находится какой-то необычный подарочек для наших котиков. Сегодня распакуем и посмотрим, что же там внутри. Ну и обязательно досмотрите это видео до конца, потому что в конце мы рассмотрим каждого котенка поближе и попробуем определить, сколько получилось мальчиков, а сколько девочек. Жмите кнопку подписаться, если любите животных. Всем хорошего настроения и приятного просмотра. Обалдеть! Ты уже одного родила, зайка. Умничка. Я захожу, она рот открыла, смотрит на меня, а потом слышу писк. Где он там? Вон, копошится. Он черно-белый или он просто белый? Или там два их? Я не знаю, надо смотреть за ним, потому что она так легла. Черно-беленький один. Прикольный. Мокренький еще. Вот так выглядят котята, которые родились вот с минуты на минуту. Мяукает малыш. Да, дорогуша, ты нам немножко сегодня планы подпортила. Я даже утром не думала. Может, она тебе и говорила, когда ты зашел, здоровается. Да? У нее уже схватки, наверное, были. Я сегодня утром, когда зашел, она лежала здесь и рот открывала, как будто бы здоровалась. Только она так как будто мяукала, но без звука. Открывала просто рот, пыталась мне что-то сказать. Сегодня второй день, как мы ее забрали. Вторые сутки. Получается, мы вовремя ее затянули домой. Так, один есть. Малышка, я не знаю, сколько ты нам принесешь. Сейчас будем смотреть, сколько она родит. Малышка, тебе скоро легче. Да, тужится. Тише, тише, давай, тужься, моя маленькая, тужится. Плохо ей. Жалуются, да. Все будет хорошо. Подойди погладь. Может, ее надо чуть-чуть приласкать, может, ей проще будет. Ползает смешно. О, лезет. Ох ты, ё-моё, какое там все жидкое. Она сейчас там все сделает, перегрызет пуповину, слижет вот эту вот оболочку, вылежит его, вымоет, чтобы он был вот такой вот, чтобы шерстка появилась. Так, два уже есть. Делаем ставки, сколько их будет. Катя, сколько ты думаешь? 5. Ты думаешь 5? Мне кажется 6. Сегодня на балконе у нас 25 градусов. Отлично. Температура прекрасная для родов. Так она выбрала специально себе такой день теплый. Как липучки, да? Как липучки. Покажу, какой день она выбрала. Солнечный. Сегодня у нас солнышко. Последнюю неделю лили дожди, почти не прекращая. И сегодня первый солнечный день, и кошечка наша решила выплюнуть свое потомство. Прекрасно. Он такой маленький. Обалдеть, какой он маленький, это черно-белый. Катя, мне кажется, он вообще как воробушек какой-то. Да, плохо тебе, плохо, я знаю, кошечка. Мы ее сегодня планировали к ветеринару свозить, если она в туалет не сходит. К счастью, она сходила у нас сегодня утром по большому, а вчера вечером по маленькому. Это прекрасно. Тужится. Еще одного нам подарить. Сашка, будешь искать хозяина. Сколько рожу, столько и отдавать будешь. Все, тише, да, я понял. Умничка, все хорошо. Катя ставит 5 котят, а я 6. А сколько вы ставите? Пишите в комментарии, сколько котят она родит. Как вам кажется? У нас тут снова писк маленьких котят, как почти год назад. Давайте чуть-чуть откроем окно. Ей. Воздуха запустить. Совсем немножко. Сейчас нам проще намного, нам не надо будет котят кормить, как мы это делали с теми котятами, потому что у тех не было мамки. Здесь мамка есть, и она все дела сама будет делать. Мы только будем ей в этом помогать. Температуру контролировать, уборкой заниматься, кормить, поить. Там появился еще один. Еще один появился. Так там, я смотрю, 2 черно-белых, да, получается? А он живой один? Кто? Он лежит. Видишь, лежит просто на боку.
Да живой, наверное. А не, шевелится. Что ты пугаешь меня? Ну, все может быть. Опять пригодился манеж. Наш манеж, конечно же, вон, потрепанный жизнью. Там где-то вообще котята порвали его. Катя вон зашивала его несколько раз. Это, наверное, последнее его испытание. Мне кажется, больше он не выдержит этот манеж. Их там что, уже 4? Серьезно? Не пойму. Я представляю, если там будет не 5, не 6. Если она родит целое поколение. Я думаю, мы ей не нужны сейчас. Ну, через минут 10 придем опять. Ну все, тогда ладно, пошли. Оставляем ее в покое, потом придем. Сладенький, ты уже хочешь распаковочку снимать? Так давай. Сонь, можно я тебя на секундочку? Ну ты потом назад за... Сонь, ну Сонь, ну я тебя, Сонь, вон, к Мартюхе иди, там вон хвост. Соня, ну ладно, поехали. Там Мартюху не сдавить. Все, Сонечка, поехали. О, ну что, Соня, будешь помогать? Соня, что там, как ты думаешь? О, тут написано. Не, касса М1. Я понял. Соня, ну вам просто повезло. Это просто лакшери устройство. Ну-ка давай. Лакшери. У меня аж настроение поднялось. Осторожно там, не окасу, не окасни. Давай. Ничего себе, коврик. Класс. Еще на липучках. На липучках, чтобы не ездил? Наверное, да. Это ножки. 4 штуки. Так, Инструкция. книжечка. Это тоже адаптер, судя по всему, в сеть. Это у нас мешочки для... Потом расскажу. Сейчас все расскажу. Главное устройство. Обалдеть. Коты, вы бы хоть пошли поглядели, не знаю. Мартюха, что ты это? Пройди посмотри, там это вам вообще-то прислали, а не нам. Чик. Опа. Так, ну что? Сёня? Погляди, моя красавица. Мартюха, ты тоже идешь посмотреть? Смотри, даже котам стало интересно. Распаковываем ножки. 4 ножки бежали по дорожке. Сёня, погляди. Это все ваше. Это все для вас. Ну, я думаю, кто не понимает до сих пор, что это, ну, по коврику, ну, ребят, ну, как это? Уже по коврику было понятно, что это. Так, это в сторону. Пакеты. Окей. Это тоже у нас там дело все это важное. Это шнур. О, европейская вилка, хорошо. Вот что тут 12. 12 вольт. Да. Шнур не опасен для котиков. Если котики перегрызут, то это не страшно. Котикам ничего не будет, током их не ударит. Это очень прекрасно, это очень продумано. Это, я так понимаю, вот так. О, вообще залетает как к себе домой. И 4. Все. Я думаю, мы уберем пока пылесос отсюда. Я хочу сюда его поставить. Для пылесоса у меня есть место получше. Вот тут раньше он у нас стоял. Кто помнит видос с Немишкой, тот помнит видос с Немишкой. Теперь, я так понимаю, нужно найти лоточек. Теперь достаем лоточек. Вот такой вот лоток. Вот так вот он выпрямляется, становится большим, глубоким. Отрываем пакет, который идет в комплекте. Расправляем пакет и вот так вот надеваем. Вот так. А это просовываем. За нее мы потом потянем, и пакет закроется вместе с содержимым. Вообще удобно. Вот так. Все. Теперь осталось сюда насыпать наполнитель и будем включать. Так, коврик. Вот так вот. Теперь давай насыпать наполнитель. Обычный комкующийся наполнитель. Добавили коврик, насыпали наполнитель. Сейчас будем включать. Где у наша вилка? Здесь сбоку специально стрелочка указана для вот этой штучки. Только надо нащупать. Вот так. А это в розетку. Тут у нас розетка. Сонина розетка, видно, помечена. Все. Сейчас что-то будет происходить. Я так понимаю, он сейчас, наверное... Равнять будет. Равнять будет, да. Это он просеивает.
Или он высыпает их? Марти смотрит. Соня. Здесь есть метки, сколько нужно насыпать. Туалет подходит для больших и тяжелых кошек, выдерживает до 10 килограмм. То есть, как видите, и маленьким, и большим там будет удобно, потому что барабан большой, барабан открытый, туда может поместиться любой. Наш Марти вообще крупняк. Ну, сейчас надо только дождаться, когда они захотят воспользоваться, я обязательно покажу, как вообще это работает. Ну что ты гребешь? Что гребешь? Здесь не надо закапывать. Ох уж это Соня. Да хватит уже закапывать. Сказали же, это автоматический туалет, который сам очищается. Чихай давай оттуда, я тоже хочу попробовать. Дайте-ка я тоже залезу. О, уютненько тут. Ну, немного присыплю, остальное сам почистит. Вот наши котики сходили в туалет. Мартюха еще по-большому сходил. Но какульки мы убрали, чтобы не показывать. Я их сейчас заменю на конфету. Допустим, это Мартюха сделал дело. Ну, вы поняли. Ну, чтобы не показывать натуральное. Сейчас покажу, как работает это устройство. Сейчас весь наполнитель чистенький пойдет в этот отсек, в этот кармашек. Само устройство не громкое. Оно, правда, очень тихо работает. Катя, поднеси свой микрофон. Весь чистый наполнитель уходит в этот кармашек. Все, что остается и не проходит эти маленькие дырочки, все падает вот сюда. Оп. Здесь кармашек для отходов. Вот этот вот пакет, который мы надевали. Сейчас он будет выпрямляться. По своей конструкции он абсолютно безопасен, так как никогда полностью не закрывается. Еще смотрите, что мне нравится. Оп. Он останавливается. Допустим, котик сюда засунул хвостик там или кто-то застрял здесь, он остановился. Вот он понял, что там никого нет и продолжил свою работу. Вот эта штука мне вообще понравилась больше всего. Что это устройство полностью безопасное. Вот высыпается все обратно. Весь чистый наполнитель, который сохранился в этом кармашке. Вот, сейчас просто устройство все выровняет и встанет на место. Все. Вот так вот он почистился. Коврик собирает весь наполнитель, который прилипает к лапкам. Его просто можно взять и высыпать обратно. Затем, когда лоток наполнится, достаем вот эту штучку. Оп, все содержимое закрылось. И просто убираем пакет. Затем надеваем новый пакетик. Все. Туалет соответствует естественным инстинктам кошки, потому что кошки предпочитают испражняться в местах с открытым обзором. Для сравнения, вот старый туалет, вот новый туалет. Самый главный плюс этого и минус этого, бывало, что полдня нас дома не было, и мы когда приходили, кто-то из наших котов сходил по-большому в лоток. При закрытых окнах все равно стоял запах в квартире, приходилось проветривать квартиру, все убирать. С этим же таких проблем не будет. Если котик сходил по-большому, он это все скинул туды, а там оно все герметично закрыто, запах оттуда не идет. В закрытых автоматических лотках часто бывают случаи, когда фекалии остаются на стенках. Если вы вовремя этого не заметите, кошка может испачкаться, когда поворачивается или передвигается в лотке. В открытых лотках таких проблем значительно меньше. Ну а вообще, лично я очень люблю, когда техника делает за человека всю грязную лишнюю работу, потому что я считаю, что человек должен заниматься либо чем-то полезным, либо отдыхать. И мне очень нравится, когда появляются такие устройства, которые помогают с уборкой, помогают уже и за котиками убирать. А вот представьте, у кого дома 5 котов. Когда мы жили большой семьей, уборка это было просто ужас. Нам бы такой в то время не помешал. Ну и внешний вид сравните. Обычный лоточек и какое-то такое прикольное устройство с ушками. Если бы я кому-то в гости зашел и увидел такую штуковину, я бы первым делом спросил: ой, а что это?
Скачиваем приложение. Выбираем наш лоточек М1. Соглашаемся. Когда приложение просит найти индикатор кнопки Wi-Fi, вот, находим, нажимаем, держим 3 секунды. Ну а дальше делаем все, как предлагает приложение. Можно включить автоматическую очистку, можно выбрать больше, меньше. Также можно включить режим котенка, если у вас совсем маленькие котята. Приложение простое, все на русском, каждый поймет и разберется. А еще это приложение показывает, кто из котов во сколько ходил. Мы вводили приблизительный вес каждого кота. Мартюху Катя написала 6 килограмм, Соню 3 килограмма. Лоток сам определяет их вес и пишет, во сколько кто ходил. Вот, в 2 часа ночи Мартюха был в туалете почти 5 минут. Его вес 6,2 был. Соня в 12 ночи почти 4 минуты. Ее вес 3,3. А сегодня в 12 часов Мартюха уже весит 6,4 килограмма. Это очень удобно, потому что можно следить, кто ходил в лоток, сколько там времени пробыл и как часто. Это полная чистка. Сейчас мы все выбросили в мешок, чтобы почистить, помыть лоточек. Большое спасибо за такой нужный подарок. Нам и нашим котикам очень понравилось. Ссылочку на продавца я оставил в описании и настоятельно рекомендую всем приобрести такого помощника. Компания предоставляет отличное послепродажное обслуживание и скидки. Гарантия на год. Сколько там их? Раз, два, 6. 3, 4, 5, 6. Ты угадал или еще будет? Может еще быть. Все живы, слава богу. Да? Все двигаются, точно 6. Какой-то Раз, два. серенький, смотри. Вот этот серенький, да. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Вот этот, видимо, новенький, потому что все были черно-белые, как гузик. Он последний отличается от всех, да? Да, Надеюсь, этот последний. отличается. Ай, умничка, красавица, ты похудела чуть-чуть. Ну, животик может остаться еще пока. Ё-моё, 6 котят. Люди, миленькие, пожалуйста, возьмите у нас котенка. Ну, я имею в виду, когда они вырастут. И кошке надо будет хозяина найти. Кошка классная, офигенная вообще. Да, она очень ласковая, не огрызается ничего. Да, она вообще классная. Кошечка, ты такая, знаешь, мать-героиня, во. Потом Многодетная мать. пособие дадут? Надо серенькому дать еще. Я свою не дам. Вон свободная. Свободная вон, она уже не работает. Молочко там точно есть? Ну, нажми, попробуй. Есть. Есть молоко. Сейчас мы подождем, может быть, еще родит. Потом будем это все дело прибирать, наводить порядок, потому что тут все мокро. Она, кстати, такая умница. Она за собой повылизывала лежаночку. Хорошо так вылизывала, тщательно. Специально, чтобы чистенькое место было. Интересно потом будет посмотреть, кто из них кто. Кто мальчик, кто девочка. Ой, мы не Потерялся. трогаем. Мы их не обижаем. Ты так знаешь. Смотрит красавица, лапками своими перебирает. Ой, тебе сейчас полегче станет. Хотя с таким количеством спиногрызов полегче не станет. Ей надо кушать хорошо. Сейчас Катя принесет тебе покушать свеженького. Катя вчера купила специальный паштет. У нас тут целая ветеринарная полочка. Тут для процедур все капельки, там все остальное. Руки вытираем. Перчатки, это на первое время думали. Ну, мало ли там, она может лишай где или что еще. Пеленочки здесь у нас лежат. Антисептик руки обрабатывать. До того, как трогаем ее, и после того, как трогаем ее. Здесь сухого корма немножко отсыпал. Ну и моя подсветочка на случай, если будет темно. Так, вкусняшка. Покушай. Тебе тоже надо сейчас кушать. Проголодалась. Ей полегче уже, наверное, стало, и она кушает.
Мало положила. Мало что ты? положилось, скажи, что ты? Ну, я думала, вдруг не будет так. Ну, Что вдруг. не ложить. Сейчас еще тебе Катя принесет добавочки. Что не съешь, оставишь на потом. О, да ты уже навалила, так навалила. Ну пусть. Она сегодня почти не ела. Ну хорошо. У нас были такие мысли, что а вдруг это она не беременна, а просто у нее заболевание какое-нибудь. Но потом, когда мы стали чувствовать движение в животе, да и плюс, когда она стала себя вести более-менее как здоровая, а то же совсем лежала больная, выглядела как будто бы не беременна, а больна. Все, мы немножко успокоились. Потом была головная боль по поводу того, что родятся ли котята живые, потому что неизвестно, в каких условиях она была. С нами-то она только сутки. Да, и доношенные ли. Да, и доношенные ли они, да и вообще, что там с ней происходило до нас. Пока не будем ничего. Я надеюсь, все родились крепкими и выживут. Смотри, она сейчас захомячила еще тарелку. Ну, пока хватит, попозже еще. 3 часа спустя. Катя сходила в магазин, купила пледик для них, кормов на первое время. Это чистящее средство с антибактериальным эффектом, чтобы здесь все мыть, обрабатывать, чтобы не принести заразу. И антибактериальное мыло, чтобы опять же, не принести заразу в дом. У нас здесь много чего произошло пока. Я не снимал ничего. Поменяли старые вот эти вот все, что там было мокрое, все это выкидывали, постелили пеленочки. Кошке нашей тут немножко плоховато было, она совсем тяжело дышала и немножко ее вырвало. В общем, воды напилась. Вроде бы пока сейчас, слава богу, все хорошо. Котятки там валяются. На балконе у нас сейчас 26-27 градусов приблизительно. Здесь очень тепло. Сейчас уже вечер. Детишки недавно покушали. Вон, легли друг на дружку. Котиков новорожденных, конечно же, лучше в руки не брать. Первое время хотя бы. Вот сегодня мы стараемся их не трогать. Завтра, думаю, попробуем рассмотреть их поближе, посмотрим их мордашки, возьмем каждого отдельно, посмотрим, кто из них кто. Там вроде бы есть и девочки, и мальчики. Мне вот интересно два вот этих сереньких. Кто они? Я думаю, коты. В итоге получилось, скорее всего, если она нам за ночь еще не подарит пару штучек, то родила она 6 котят. Вот уже прошло достаточно времени, больше родов не было. По цветам у нас все как и было. 2 сереньких и 4 подгузника. Кошка нам доверяет, но я все равно не буду брать котят в руки. Хоть она и ничего против не имеет, не огрызается, там ничего. Но все равно. Малой уснул, присосался и уснул. Еще один. И еще один там тоже где-то присосался. О, во сне дергается. Они так прикольно дергаются во сне. Вспоминаю, как Масючка с подгузничком тоже так спали и дергались, что-то снится им там. Они еще мир не видели, а уже что-то снится. Интересно, что? Их прошлая жизнь? У каждого свой окрас. Вот мы так наблюдаем со стороны за ними. У кого-то лапки белые, у кого-то мы там видели одного вообще на подгузничка очень похож. Кончики лапок как будто бы как носочки беленькие. И скорее всего они все будут пушистенькие. Это вообще ежики. Интересно, какими они вырастут. Не хочешь? Я понял. Может, ты воды хочешь? Она очень много пьет сегодня. Но это правильно. Мать, ты сегодня сделала огромное дело. Такой урожай такой принесла нам. Эй, мать, ты куда? Мать, там кушают. Осторожно, мать. Мать, ну ты чё? Ну, там ребенок ест. Куда ты хочешь? Ты хочешь от них уйти? Понимаю. Сходи в туалетик, прогуляйся. Не хочешь? Мать, они спят тихонечко, я покараулю. Да я покараулю, я тебе серьезно говорю. Не бойся. А, ты решила? Я понял. Справедливо. Вот наше потомство. В обнимочку спят. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сейчас берем пледик и постелим котяткам, чтобы им было мягко и тепло. О, какой пледик прикольный. Ух ты, прикольный пледик. There is no place I'd rather be
they're right here next to you. And I truly love to talk about your lovers old. Лежит бобер. Сделали ей лежаночку, постелили пледик. Она здесь лежала. Я ее так чуть-чуть отодвинул, сам все тут сделал. А потом мы ее просто так, оп, перекулили на другую сторону. Начали гладить ее, чтобы задобрить. А она развалилась на эту сторону. Котятам вообще хорошо на таком матрасике теплом лежать. Ой, любит девка ласку. Вот ее гладишь, она прям подставляет пузик свой. Надо ей животик гладить. Ух, какая звезда. Вот это вот самый главный показатель доверия животного к человеку. Уснул или ты кушаешь, я не пойму. Осторожно, молодой человек. Этот во что он там впился? Вот это я понимаю, мать. О, мать, бобер, ну, лапками перебирает. Ничего страшного. Давай, как ты лежала, ложись. Ну, пацана потеряла опять. Стой, вот тут другая сиська есть. Торвись. Во, еще один. Во, сосочек, видишь? Во, кушай на здоровье. Господи. Этого тоже выкинула с этого матраса надувного. Миски здесь, лежаночка здесь, выход здесь. Вышла отсюда, пошла, ну это мы поправим. Пошла, сделала дело. Пожалуйста, поточила коготочки, посмотрела на Мартюху. Кстати, где он там? А, вон Мартюха. Мартюха лежит, его сюда не пускают. Обиделся пацан. А Соня там вообще где-то в зале. Как Соня лежит на кровати? О, сёська. Она тоже на спине лежала. Прикольно. Мать, надо перевернуться туда, мать. Оп. Все, мать, давай. О, иди. Только на детей не ложись. Ты же мать, ты же должна понимать. Я хоть и не мать, но я понимать. Between you and me, we're nothing more than friends. How silly it would be to put this friendship to an end. Следующее утро. Давай переноску. Мать, сейчас поедем к ветеринару. Что-то нам не нравится ее состояние. Так вроде все нормально, кушает хорошо, водичку пьет, молоко у нее есть, но все равно что-то кошка нехорошо себя чувствует. Стой, там котенок прилип. Так, давай, она мурлыкает, зайка. Нам быстренько съездим и все, и будем спокойны. Закрывай. Это опускаем, чтобы детишки не повыползали в поисках мамки. Мы сделаем все быстренько. Быстренько съездим к врачу и привезем ее назад. Детишки полежат пока одни. Зайка, я понимаю, что ты напугана. Все будет хорошо. О, детишек родила, полегчало. Обязательно хорошо закрывай. Чтобы туда наши коты не проникли. Сейчас машина будет через 4 минуты. Давай, нам надо спуститься быстренько. Чтобы не растягивать это видео на час, расскажу кратко самое главное. Мы аккуратно лечили кошку капельками, поскольку понимали, что она беременная и какие-то привычные антибиотики ей нельзя. Но нашего лечения оказалось недостаточно, и поэтому необходимо проконсультироваться с ветеринаром насчет антибиотиков. Приехали на прием, достали кошечку из переноски и стали рассказывать доктору всю ее историю. Сказали, что подобрали с улицы, что вчера родила 6 котят, что третьи сутки лечим глаза и нос, но впечатляющих результатов пока не наблюдаем. Доктор внимательно нас послушала и первым делом посвятила кошечку на лишай. К счастью, никаких признаков этой заразы не обнаружено. Затем доктор осмотрела кошку и сказала, что у нее однозначно инфекция. Но, к счастью, есть антибиотики, которые подходят для беременных и кормящих кошек. Кошке назначили специальные уколы, которые не нанесут вреда ей или ее детишкам. Ведь кошка кормит своим молоком котят, и поэтому далеко не все препараты можно ей принимать. Ну и по-прежнему необходимо обрабатывать носик и глаза. Кроме того, нужно следить за здоровьем котят, ведь они вполне могут подхватить
отхватить от матери болячку. Все процедуры я вам показать не могу, потому что эксперты Ютуба опять не смогут отличить лечебные процедуры от насилия над животными. Просто скажу, что кошка ужасно не любит лечиться. Она сильно вырывалась, и поэтому ее даже пришлось поместить в специальную смирительную сумочку, которую ветеринары используют для буйных и опасных животных. Нет, наша дамочка не буйная и не опасная, просто вырывается и мешает доктору проводить процедуры. Не волнуйтесь, больного ей абсолютно ничего не делали. Просто наша принцесса даже глазные капельки не любит и сразу же пускает слюни от страха. Вот и все. И ничего больного тебе не делали. Надо лечиться. Тебе что, нравится так? Пока мы ждем машинку, которая завезет нас домой, я решил заглянуть в переноску, посмотреть, как там наша мать-героиня. И когда я увидел ее глаза, у меня внутри все сжалось. Этот взгляд я запомню на всю жизнь. На этом наши приключения не закончились. По дороге случилось еще кое-что. Пока мы ехали, у нас произошла проблема. Все сегодня не в нашу пользу. Кошечка описалась прямо в переноске. Ну хорошо, когда мы уже ехали обратно и подъезжали к дому. Катя посмотрела туда, там целая лужа. И она, наверное, сейчас в этой переноске, в этой луже полностью искупалась. Ой, сейчас будем мыть. О, замечательно. Сейчас помоемся, все будет хорошо. Короче, я камеру выключаю, потому что ее надо держать двумя руками. Ой, она вся черная вода с нее течет. Она грязная, вообще ужас. Следующее утро. Сегодня у нас третий день. Сейчас утро, только что мы сделали процедуры. Промыли носик кошки, закапали носик, закапали глаза, все почистили, обработали. Вечерком будем делать укольчик. Вчера ветеринар сделал один укол, сегодня будет второй. Сейчас планируем посмотреть. Ой, малыш, я тебя потревожил, прости. Ой, чихай, зайка, чихай. Это хорошо, прочищается носик, отлично. Отлично. Сейчас Катя принесет покушать нам. Малыши растут. Сегодня даже как-то больше стали. То ли они обросли, как-то так погустее шерстка стала у нас. Мать, смотри, что тебе принесла Кать. Давайте посмотрим котят. Кто из них кто? Давайте сначала вот этого, серенького. Мать, я думаю, ты не против. О! Какой малыш прикольный. Мальчик? Так, мальчик. Первый раз вижу новорожденного мальчика. Вот такой один господин. Бронируйте, ребят, пожалуйста, мальчик. Возвращаю, мамка, возвращаю, не бойся. Иди сюда, малыш. Вот такой, тоже мальчик. Пишите в комментарии, как вы думаете, сколько у нас мальчиков, сколько девочек получится сегодня. Вот такой мальчик, тоже бронируйте, красивый будет. Вот эти вот белые усики у него красивые, да? Угу. Беленькая так идет туда. И здесь тоже так. Беленькие щечки такие. Да, все, я возвращаю. Все, мама, прости. Мама тревожится. Мама тревожится. Ты иди ко мне, посмотрим. Ой, тут вообще беленького много. Он такой хорошенький. На девочку похоже. На девочку? Да, это девочка. Мордашка милая какая-то, такая да? девичья.
девочка. Вот такая вот подгузница будет у нас. У них аккуратненький такой окрас. Лапки беленькие, сами черненькие. Так. О, мы этого не смотрели? Еще один серенький у нас с беленьким. Красавчик. Бронируем. Так, мальчик. Так, я уже запутался. Сколько у нас мальчиков, сколько девочек? 3 мальчика вроде, пока 1 девочка. 2 сереньких, 2 мальчика. Все. Возвращаю. Так, это, наверное, девочка. Да, девочка. Вот такая девочка тоже. Много черненького. Белые носочки у нас красивенькие. Пузико какое, я не вижу. Ладно, еще успеем. Я так понимаю, вот этого мы не трогали. А, это мамина лапа. Вон, наверное. Мать, разреши взять. Точно? Или этого мы смотрели? Я уже запуталась. Щечки беленькие. Смотрели. Мальчик. Но. Этого мы смотрели. Короче, я не знаю, кого мы не смотрели. Вот этого мы не смотрели. Ой-ой-ой-ой. О, и этот красивенький такой снеговичок. Это девочка. Да, вот 3 такая мордашечка вообще красивенькая будет. Пятнышко такое на глазу черненькое. Одно такое выше. Тоже много беленького. На, возвращаю. Итого, мамка родила нам сколько? 3 мальчика и 3 девочки. 2 сереньких пацаны. И 1 черненький. И 1 черненький пацан. Остальные девочки. Прикольно. 3 того, 3 того. Ну, мать. Раньше, когда у нас была Масюся с подгузником, все эти дела делали мы. Вылизывали им попки. Ну, в смысле, ваткой, ватным диском. Это. Кормили их, протирали их, грели их. Теперь нам вообще ничего практически делать не приходится. Все делает она. Мать-героиня. Кошка их вылизала после моих рук. Сразу я их не трогал, как только они родились, но сегодня уже можно. Я уже их и так, мне приходилось их трогать, потому что бывало один спит где-нибудь здесь. Я его так тихонечко за холку раз и к мамке. Мартюха. Мартюха привык воспитывать тоже котят. Угу. В этот раз у нас есть кому воспитывать котят. Ты в стороне. В следующем выпуске покажу подросших котят с открытыми глазками. А еще у нас будут большие перемены, но обо всем в следующий раз. Обязательно загляните в описание под видео, там вы найдете ссылки на наши соцсети и еще много чего. Большое спасибо всем за помощь и поддержку. Скоро увидимся.